Всем привет, это Дорошок, меня зовут Иван. Сегодня мы поговорим о втором сварочнике. Это я перед этим вылаживал, то был у нас сварочник GBT, это у нас МОС. Отличается он в основном размерами, как правило, он побольше, и наличием здесь 12 ключей, то есть 6 с одной стороны, 6 с другой, точно так же 12 диодов. Ну, что могу сказать? Значит, эти сварочники мне нравятся больше. Во-первых, они мягче варят. Во-вторых, они понадежнее будут. В-третьих, у них есть дополнительная защита, которая, кстати, в IGBT отсутствует. В IGBT есть только термозащита, а это защита именно по короткому замыканию. Вот. Но они дороже. Они больше. Они, кстати, менее прихотливы к напряжению, перепадам напряжения во время работы. Ну, давайте по очереди. Значит, здесь просто не работал вентилятор, вернее, он работал, потом затухал. Это говорит о том, что он перегревался и перестал работать, он валяется. Вентилятор здесь, кстати, 220 вольт. То есть, в отличие от IGBT, здесь при нерабочей верхней части все равно будет продолжать работать вентилятор. Как правило, здесь стоит вот такие вот варисторы. Они, по сути, и отрубают сварочник. Иногда бывает такое, что он работает, а потом перестает работать. Это значит, что у него не работает реле. То есть перегреваются варисторы, позисторы, и, соответственно, как бы отрубается он. Ну, давайте по очереди. Значит, проверка стандартная, 300 вольт вот здесь приходит с блока питания. А сверху уже у нас проверка будет отличаться. Значит, если в предыдущем сварочнике нам нужно было в выключенном состоянии проверять, здесь можно даже без тестера, грубо говоря, обходиться для проверки. Значит, каким образом? Здесь, как правило, если у него какие-то проблемы, у вас загорается вот здесь вот, значит, загорается защита и отрубается к чертовой бабушке все силовая часть. Потому делаем элементарно. Включили, загорелось, отключили дальний модуль, в данном случае вот эту часть. Вот отсоединили, включили, загорелось, значит не он. Далее отключаем частотники, вот это. Вот. Включили. Оп, не загорелось. Значит, с двух одно. Либо по частоте вот здесь. Кстати, по частоте сейчас я расскажу, там поломка такая интересная бывает. Вот. Ну, пожалуй, все. Тут есть еще второй вариант, когда не срабатывает реле. То есть слушайте внимательно, чтобы щелкало реле. Если не щелкает реле, значит 24 вольта. Значит дежурный блок питания. Дежурный блок питания находится вот здесь. На том же К2611, либо 3878. Да, кстати, если не работает частотка, нету частоты, проверяется здесь крайне просто. Здесь нужно просто слушать. Включаем, запускаем. О, запустился, да? Вот мы видим, там все работает. Все регулируется. Смотрите, теперь внимательно прислушайтесь. Услышали, да, писк перед выключением? Вот это, по сути, просаживается частотник. То есть, если этого писка нет, значит, у вас проблема. Значит, у вас проблема с частотой. Значит, основные поломки. Это драйвера, как всегда. Звонится здесь, драйвера в основном сделаны на диодах и стабилитронах. Вот. Далее прозваниваются, здесь уже стоят немножко другие 23N50, как правило, ключи. Вот, прозваниваются ключи, если это у вас силовая часть не работает. Далее смотрим. Значит, как правило, выходят из строя вот этих вот 4 ключа. Я их сразу все 4 меняю. Это не ключи даже, это эти самые, это ERF-ки 9Z24 и Z24. Вот. Как правило, они выходят из строя и при этом перегорают. Вон там вот есть двухомный резистор предохранительный. Вот. Их выпаиваем, выбрасываем, впаиваем, но не включаем. Вот здесь на шиме впереди находится ряд стабилитронов. Вот мы их всех подряд меняем, и там еще есть один тиристор. Его тоже меняем. Сразу по умолчанию. Они стоят копейки, но лучше их по умолчанию поменять, потому что потом выгорит вот эта опять часть. Если вы что-то не доменяли, все, моментально выгорает. Далее, не работает у вас
дежурка. Дежурка здесь размещена, вот эта вот вся часть. Просто берем самым элементарным образом, прозваниваем, как обычным тестером, да, знаем, да, включаем в положение диод и проверяем, что оборвано, что не оборвано. В интернете плат на самом деле, схем на эти платы, как говна. Вот, они достаточно распространенные и вполне ремонтопригодные. Но опять же, они хорошо варят, они весьма стойкие к перепадам напряжения. Да, кстати, я не знаю, то есть это подделка, не подделка, или это завод пошел на такие ухищрения. Значит, есть завод Патон, знаю, да, киевский знаменитый Патон. Вот, Патон есть именно киевские платы, и есть китайский. Тоже Патон, вроде бы все это один к одному, но вот ты берешь вот здесь вот раз, и здесь латиница, либо китайские иероглифы находятся. А вот на настоящем Патоне здесь находится кириллица, чтобы вы понимали. Вот. И они, кстати, похожи, тоже по такой же схеме мосовской сделаны, с небольшими тут отклонениями. То есть здесь у Патона настоящего тут больше защиты стоит. То есть если есть возможность купить Патон, то загляните под крышку, потому что если вам за 7 тысяч там, или за 8 тысяч предлагают купить типа настоящий Патон, но тут все написано на китайском, либо на латинском, это не Патон, это точно такой же Днепром за 3000, как и вот это. И как бы переплачивать я, если честно, не вижу смысла. Вот, потому как бы, если покупаете Патон, то желательно заглянуть под крышку, посмотреть, чтобы там было на платах указано кириллицей. Вот, это отличие. Я, кстати, за весь свой опыт видел только один раз настоящий Патон. Именно, чтобы с кириллицей было все на плате указано. Все остальное было китайской подделкой. Вот. Ну, как-то так. Все по-простенькому объяснил, насколько мог. Напряжение выходит здесь такое же, примерно там в районе от 60 до 75 вольт. Ну, спрашивайте, что я могу сказать. То есть, спрашивайте, я попытаюсь рассказать и разъяснить все, что смогу. У Днепрома, кстати, это тоже Днепром, у них были, ну, то есть у этой конторы были бригадиры. Вот я, в частности, пользуюсь 180-кой бригадиром. Он один к одному, только, кстати, вот эта плата дежурки, она выполнила не вот здесь, а здесь маленькая платка такая стоит. Это единственная разница. И я бы сказал, что старые бригадиры, они все-таки получше, чем эти собранные. Они мне больше нравятся. И варят они как-то помягче. Может, это сугубо мое субъективное мнение, но так оно и есть. Ну, пожалуй, все. По сварочнику вроде бы все рассказал. Крайне коротко о столь сложных вещах. Здесь находится, то есть, если вас интересует теоретическая часть, как работает сварочный инвертор, то вы лучше зайдите на Википедию, там все хорошо расписано. И частоты, с которыми они работают, и вольтажи, которые они выдают, и кривые нарисованы. Я больше практик, я не теоретик. Вот. Я больше вот гайки покрутить, да что-то припаять. Ну вот эти сварочники, я бы сказал, в лучшем. Ладненько, я думаю, этого достаточно. Не буду вас нагружать лишней информацией. С вами был Иван, это Дорошов Сервис. Всего доброго. Мир вам, вашему дому. Вот как-то так. У нас сейчас это актуально. И цены поменьше в магазинах. Потому что колбасу уже не за что покупать. Все, всего доброго. Всем привет, это Дорошок. Меня зовут Иван. Сегодня мы поговорим о втором сварочнике. Это я перед этим вылаживал, то был у нас сварочник GBT. Это у нас МОС. Это у нас МОС. Отличается он в основном размерами, как правило, он побольше. И наличием здесь 12 ключей. То есть 6 с одной стороны, 6 с другой. Точно так же 12 диодов. Ну, что могу сказать. Значит, эти сварочники мне нравятся больше. Во-первых, они мягче варят. Во-вторых, они понадежнее будут. В-третьих, у них есть дополнительная защита, которая, кстати, в IGBT отсутствует. В IGBT есть только термозащита, а это защита именно по короткому замыканию. Вот. Но они дороже. Они дороже, они больше. Они, кстати, менее прихотливы к напряжению, перепадам напряжения во время работы. Ну, давайте по очереди. Значит, здесь просто не работал вентилятор, вернее, он работал, потом затухал. Это говорит о том, что он перегревался и перестал работать, он валяется. Вентилятор здесь, кстати, 220 вольт. То есть, в отличие от IGBT, здесь при нерабочей верхней части все равно будет продолжать работать вентилятор.
Как правило, здесь стоит вот такие вот варисторы. Они, по сути, и отрубают сварочник. Иногда бывает такое, что он работает, а потом перестает работать. Это значит, что у него не работает реле. То есть перегреваются варисторы, позисторы, и, соответственно, как бы отрубается он. Ну, давайте по очереди. Значит, проверка стандартная, 300 вольт вот здесь приходит с блока питания. А сверху уже у нас проверка будет отличаться. Значит, если в предыдущем сварочнике нам нужно было в выключенном состоянии проверять, здесь можно даже без тестера, грубо говоря, обходиться для проверки. Значит, каким образом? Здесь, как правило, если у него какие-то проблемы, у вас загорается вот здесь вот, значит, загорается защита и отрубается к чертовой бабушке все силовая часть. Потому делаем элементарно. Включили, загорелось, отключили дальний модуль, в данном случае вот эту часть. Вот отсоединили, включили, загорелось, значит не он. Далее отключаем частотники, вот это. Вот. Включили, оп, не загорелось. Значит, с двух одно. Либо по частоте вот здесь. Кстати, по частоте сейчас я расскажу, там поломка такая интересная бывает. Вот. Ну, пожалуй, все. Тут есть еще второй вариант, когда не срабатывает реле. То есть слушайте внимательно, чтобы щелкало реле. Если не щелкает реле, значит 24 вольта. Значит дежурный блок питания. Дежурный блок питания находится вот здесь. На том же К2611, либо 3878. Теме МОСовской сделаны с небольшими тут отклонениями. То есть здесь у Патона настоящего тут больше защиты стоит. То есть если есть возможность купить Патон, то загляните под крышку. Потому что если вам за 7 тысяч там, или за 8 тысяч предлагают купить типа настоящий Патон, но тут все написано на китайском, либо на латинском, это не Патон. Это точно такой же Днепром за 3000, как и вот это. И как бы переплачивать я, если честно, не вижу смысла. Вот, потому как бы, если покупаете Патон, то желательно заглянуть под крышку, посмотреть, чтобы там было на платах указано кириллицей. Вот, это отличие. Я, кстати, за весь свой как бы, опыт видел только один раз настоящий Патон. Именно, чтобы с кириллицей было все на плате указано. Все остальное было китайской подделкой. Вот. Ну, как-то так. Все по-простенькому объяснил, насколько мог. Напряжение выходит здесь такое же, примерно там, в районе от 60 до 75 вольт. Ну, спрашивайте, что я могу сказать. То есть, спрашивайте, я попытаюсь рассказать и разъяснить все, что смогу. У Днепрома, кстати, это тоже Днепром, у них были, ну, то есть у этой конторы были бригадиры. Вот я, в частности, пользуюсь 180-кой бригадиром. Он один к одному, только, кстати, вот эта плата дежурки, она выполнила не вот здесь, а здесь маленькая платка такая стоит. Это единственная разница. И их выпаиваем, выбрасываем, впаиваем, но не включаем. Вот здесь на шиме впереди находится ряд стабилитронов. Вот мы их всех подряд меняем, и там еще есть один тиристор. Его тоже меняем. Сразу по умолчанию. Они стоят копейки, но лучше их по умолчанию поменять, потому что потом выгорит вот эта опять часть. Если что-то не доменяли, все, моментально выгорает. Далее, не работает у вас дежурка. Дежурка здесь размещена, вот эта вот вся часть. Просто берем самым элементарным образом, прозваниваем, как обычным тестером, да, знаем, да, включаем в положение диод и проверяем, что оборвано, что не оборвано. В интернете плат на самом деле, схем на эти платы, как говна. Вот, они достаточно распространенные и вполне ремонтопригодные. Но опять же, они хорошо варят, они весьма стойкие к перепадам напряжения. Да, кстати, я не знаю, то есть это подделка, не подделка, или это завод пошел на такие ухищрения. Значит, есть завод Патон, знаю, да, киевский знаменитый Патон. Вот, Патон есть именно киевские платы, и есть китайский. Тоже Патон, вроде бы все это один к одному, но вот ты берешь вот здесь вот раз, и здесь латиница, либо китайские иероглифы находятся. А вот на настоящем Патоне здесь находится кириллица, чтобы вы понимали. Вот. И они, кстати, похожи, тоже по такой же схеме. Да, кстати, если не работает частотка, нету частоты, проверяется здесь крайне просто. Здесь нужно просто слушать. Включаем, запускаем. О, запустился, да? Вот мы видим, там все работает.
все регулируется. Смотрите, теперь внимательно прислушайтесь. Услышали, да, писк перед выключением? Вот это, по сути, просаживается частотник. То есть, если этого писка нет, значит, у вас проблема. Значит, у вас проблема с частотой. Значит, основные поломки. Это драйвера, как всегда. Звонится здесь, драйвера в основном сделаны на диодах и стабилитронах. Вот. Далее, прозваниваются, здесь уже стоят немножко другие, 23N50, как правило, ключи. Вот, прозваниваются ключи, если это у вас силовая часть не работает. Далее смотрим. Значит, как правило, выходят из строя вот этих вот 4 ключа. Я их сразу все 4 меняю. Это не ключи даже, это эти самые, это ИРФ-ки. 9Z24 и Z24. Вот. Как правило, они выходят из строя и при этом перегорает. Вон там вот есть двухомный резистор предохранительный. Вот.